Всем приветик! У нас новый комплекс здесь вот уже появляется. Это такая будет красивая лавочка, и вот здесь вот в центре будет такой вот выложено специальный короткий такой, давайте назовем его мангал. Это будет кострище. Там будут гореть дровишки, можно будет посидеть уютно, там какую-то колбаску поджарить, может быть какой-то зефир, хлебушек там, я не знаю, с каким-нибудь колбаской, либо просто поговорить о том, о сём, кофеек попить долгими вечерами. В общем, такой уютный уголочек. Здесь вообще такая замечательная роща, смотрите, речка, деревья, посадим потом еще какие-то декоративные кусты. Здесь таким вот оврагом немножко тут заросшее, тут вот такое интересное. В общем, природный ландшафт очень красивый. Я думаю, что очень будет здесь уютно какой-то небольшой компании собраться посидеть. Тут ребята заодно укрепляют берег. Смотрите, какие они копают траншеи. Здесь где-то глубина на штык лопаты и сварен вот такой вот квадратик. Сварен он из восьмерки, но там для дополнительной жесткости здесь вот еще, видите, добавлена арматура. Она очень толстая. Это где-то, я думаю, 12-ка. Видите, она такая вообще толстенная. Это тоже вот где-то она 10-12 миллиметров, а тут вот она между ними сварена шестеркой. Вот такой вот квадратик небольшой. Потом он заливается именно бетоном. Вот видите, как здесь чистый бетон заливается. И получается будет по кругу вот таким вот кольцом. Вот там будет все залито, вот здесь и вот тут. Потому что здесь берег очень сыпучий, он глинистый. Зимой его будет поднимать, опускать. Плюс здесь очень большие разливы речки. Речка поднимается аж вот по эти берега. Потому что снега выпадает очень много. И, соответственно, все это дело тает, в воде куда-то надо деваться. Поэтому вот таким вот способом мы укрепляем берег. Там вниз потом мы выпустим еще усы арматуры, подвяжем дорожную сетку и еще закидаем этот берег для того, чтобы предотвратить размывание берега. Потому что речка, посмотрите, она все-таки имеет скорость, она текет, она не просто стоит и все, у нее есть еще текучесть, она очень хорошо размывает. Ну, вот за счет того, что здесь вот эти деревья растут, корни, она еще как-то не вся сползла, и здесь такой небольшой овраг получился. Там папа варит такой светильник, я сейчас вам подойду поближе, покажу, как вот так вот ребята заливают вот такие вот, я даже не знаю, столбики, давайте назовем вот столбики. Вот после этого, после этих столбиков здесь потом опять просыпется щебеночка, кинется дорожная сетка и уже будет литься площадка. Сейчас я вам хочу показать. Сейчас. Это будет столик, а около столика будет такое деревце. Деревце непростое. Вот. Оно будет иметь специальную функцию, то, чтобы здесь освещать, потому что как бы вечером же будет, смотрите, здесь кроме костра ничего больше нет. Нужно придумать какое-то освещение. Вот посмотрите, какой светильник будет. Вообще тут и грибы, и непонятно какие-то такие, как это. Видишь, на мышку похоже, как и носит. Ага. Зрячий столбик какой-то вот интересный, с поганками. Вот тут грибочки какие-то. И сами верха в виде грибов, лианы. В общем, интересная такая будет тоже скульптурка. Здесь у нас уже подсыхает избушка на курьих ножках. И практически уже готов вот такой вот подиум. На нем можно будет потанцевать на шесте. Лавочка, тут может стоять стол, либо кострища. И все-таки вот решили, что здесь не достает камина, потому что ну как бы будет такой отдельный хороший закуток, где не будет ни задуваться, ни продуваться, себе стоишь аккуратненько, жаришь шашлычок. Сейчас я вам покажу поближе, как это выглядит. Вот это просто стойки, на которые потом вылазить можно будет и крышу делать, а сам камин вот он.
Тоже довольно-таки классический камин. Он будет, наверное, скорее всего, и как будто какое-то проросло дерево. Внутри дупла будет что-то жариться. Тоже какими-то кусками металла будет обит. И крыша, скорее всего, что тоже будет из кусков металла. Вот. Это здесь вот столешница. Сделана она из арматуры. Я смотрю, даже не 8, а здесь 6. Из 8 вот здесь вот небольшие отделы, как несущие. Вот 8, вот 8, а это вот и 6. В основном все сварено из 6. Вот крышу уже начали там обвязывать. Посмотрите, какой там интересный пропеллер прицепили. Гляньте, какая красота. Интересный. Это заготовка под лавочку. И вот сам светильник будет такой вот интересный. Такая вот красота. Так, здесь уже Коля начал потихонечку пролепливать все. Посмотрите, какой красивый же здесь получился кусочек. Там потихоньку камин обмазывается. Так, ребята, посмотрите, какая уже здесь красота. Гляньте, Толик творит шедевры. Здесь Толик, а там Коля. Собачка такая, тут пенек. Это такой столик будет. Привет. Это лавочка. Здесь можно будет еще потом доски набить, чтобы не мерзнуть. Специально под это дело ребята сюда замуровали профиль. Вот видно, к нему потом будет прикручиваться доска. Посмотрите, какой красивый камушек. На нашем канале вы можете увидеть самые разнообразные виды мастер-классов, как можно сделать камни. Там и узор можно посмотреть, и штампованный камень. Там очень много всего. Так что не стесняйтесь. Листайте канал. Так, вот такой вот пенечек. Здесь пенечек в виде собачки. Вот он, Рафик. Так, здесь у нас что? Такая вот ковка. И Толик точечно швы вышкряпывает. Такая. А посмотрите, там какие песики сидят. Сейчас я вам покажу. Гляньте, какие милашечки вообще. Просто обалденные милашки. Это у нас даже какая-то девочка. У нее косички есть. И мальчики. Это бабки Ёшкины питомцы. Просто такие обалденные. Они охраняют вот этот домик. Так, ребята сегодня уже занялись крышей у каминчика. Посмотрите, какой красивый получился козырек с пропеллером. Такие вот куски металла, сложенные один на один. Так, а Толик там занимается камушком. Здесь вот тоже, посмотрите, уже какая-то конструкция варится. Какой-то тут, я смотрю, крылья самолета намечаются. Посмотрим, что здесь будет такое интересненькое. Ребята, посмотрите, как здесь уже красивенько. Тут взяли, сделали такую песочную подсыпочку. Уже все говорит о том, что вот-вот этот комплекс закончится. Вот какая красота неимоверная.
каминчик. Посмотрите, какой у него очень интересный дизайн. Я думала, будут какие-то металлические шины, а здесь сделали вот такие, как наросты. А в покраске вот такие вот пупырышки очень красиво смотрятся. Их можно расписать. Здесь вот, к примеру, больше красненького добавить из-за того, что пламя как бы отсвечивает, и такой вот красно-фиолетовый отлив можно сделать. А с той стороны можно немножко зелени добавить. Ну, посмотрим еще. Есть здесь художник, как он здесь красиво распишет камин, я потом покажу вам. Но сейчас вот пока такая вот задумочка. Здесь выложат плиточку, потому что здесь будет у нас такая вот столешница для приготовления, и как раз можно будет уложить сюда какие-то бутерброды, либо для заготовки мяса. И два вот столика, один здесь столик и один здесь столик. Вот эти все места, вот эти можно будет заполнить дровами. Это такие вот дровницы, они не будут сильно замокать и тоже будут давать дополнительный интерьер. Вот у меня птичка, божья коровка. Толик говорит, у него здесь птичка. Птичка на божью коровку охотится. Вот у нее на язычок присела. Она, наверное, потом эта коровка божья песенку поет. Я от дедушки ушел, я от бабушки ушел. А та говорит, я не слышу, сядь мне на язычок. Сейчас я обойду с той стороны, покажу вам, чем там Толик занят. Здесь уже домик готов, тоже есть отдельный мастер-класс. Покажу вам. Посмотрите, какая там интересная скульптура варится. Просто какая-то ходячая рыба. Она тоже, наверное, и от дедушки, и от бабушки сбежала. Вон. Видно вот эту форму рыбы и ноги. Ага. Как бы говорит, рыба идет на нерест. А я думала, она убежала с дому. Ага. Смотрите. Сейчас я вам расскажу, как это делается по-быстрому. Лепится форма дерева. После того, как все подсохло, берем в кисточку, немножко ее смачиваем и замываем вот эти края, приглаживаем чуть-чуть. Потом берем щетку по металлу и делаем вот такие вот как бы шкрябки. После того, как уже намечено у нас, как будет идти волокно, но не хватает, к примеру, глубины волокна, вот как здесь, видите, здесь более такие глубокие, просто берем острый резак, Толик, покажи. Вот, видите, у него в руке острый резак. И он все это дело просто углубляет и подрезает себе в тех местах, где ему не хватает какого-то дополнительного объема, чтобы показать, что, допустим, ветка где-то треснула, или же показать более глубокий у нее какой-то нарост. Вот как здесь. Вот эта часть, это заранее вылепливается форма, а потом просто вышкребается. Вот видите, щетка по металлу. Вот она. Ручки не выдерживают, поэтому мы к ним приварим вот такие вот две арматурки. И вот таким вот образом это все вышкребается. Ничего сложного нету. Просто нужно немножко подключить фантазию, либо просто посмотрите в интернете очень много картинок по тому, как сделано дерево, как у него идет волокна, в какую сторону растет, как может у него обущиться кора. Ну, вот, аккуратненько, щеточкой. Можно времени не ждать. Еще очень все зависит это от детальной зачистки, от того, насколько вы детально прошкребете, где-то подрежете, покажете трещинку, где-то какую-то дырочку высверлите, что показать эффект того, что там жучок какой-то завелся. Все вот вам даст натуральность вашему дереву, такие вот маленькие элементы. Посмотрите, вот здесь вот сучок добавили, потом небольшой расколик дали. Вот эти все мелочи очень красиво потом высвечиваются в покраске. Очень такая интересная поляна. Я думаю, что небольшой компании здесь будет даже очень хорошо и уютно проводить время.
Сегодня у нас, посмотрите, какие тут чудеса творятся. Гляньте-ка, какой красивый пенечек. Очень интересная идея по оформлению вот этого краешка. Гляньте, ее можно будет расписать как мозаику. Можно будет сделать частично как кухонную плитку, где-то с рисунком, где-то с чайничком. Может быть, с каким-то... Тут будет вообще какой-то рисунок в виде плитки, разбитый на кусочки. В общем, идей по именно раскраске вот этой плитки очень интересно. А делается вообще очень просто. Выглаживается ровная поверхность и вот таким вот квадратиком, вот он, выдавливается. Это такой кусочек профиля. Вот. И, конечно же, я вам тогда показывала, есть такой вот цветочек, вот он. Вот этой трубочкой делается заклепочка, а цветочек, где-то я не вижу его, ребята, наверное, спрятали. А вот у Коли есть. Тут секретная ведерко, я все не дойду, чтобы вам показать, что у него здесь интересно. Вот он, этот цветочек. Этот такой элемент можно будет купить в магазине. Обычно есть в супермаркетах больших строительных отдел по ковке. Там разные уже готовые элементы, чтобы решетку можно было собрать. И там вот такие вот штучки продаются. Вот эти вот элементы варятся на ковку. Вот. Вот он, одна сторона, а здесь другая сторона. И вот этими вот штучками можно себе наштамповать любой красивый рисунок. Какой вам придумывается. Можно рядом сюда точечку поставить, можно 3 вместе. В общем, можно уже будет мутить, что захотите. Вот эту часть, это вырезается все резаком, вот это вот все. Такой вот завиток тоже формируется резаком. В общем, идей очень много по вот такому вот оформлению. Если у вас есть наборы штампов, то, думаю, вы без труда сможете сделать какую-нибудь интересную стеночку. Ну, а камин тут все понятно. У нас очень много видео по тому, как камушек сделать. Каминчик будет не только декором, а еще такой своеобразной стенкой, потому что там достаточно большой сзади обрыв, чтобы туда дети не попадали, и, ну, как бы ограничения от речки. Давайте посмотрим, что у нас новенького сегодня. Гляньте, ребята уже наконец-то закончили вот эту сцену. Можно будет на шесте поплясать. Вот этот вот шест остается, верхушка срежется, а вот этот останется. Посмотрите, какой здесь. Это, наверное, этот тренер по танцам. Тут будут плафончики вставлены, чтобы сцена освещалась. И вот эта зона дополнительно освещалась. Каминная часть уже готова. Вот так это все выглядит. Так, с этой стороны давайте тоже посмотрим, как у нас получилось. Вот такой вот уголочек. У меня не было несколько дней. За это время успела подсохнуть вот это у нас композиция. Ребята уже даже начали покраску. Я думала, что в этом году еще ничего не успеется, но наступила бабья осень, не лето, осень. И у нас появилась возможность уже приступить к этой покраске. Я думала, что погода все-таки не даст покрасить. А посмотрите, даже все удачно получается. Вот такой вот леший. Смотрите, какой красивенький. Там вот тут вот заложены специальные цоколя. На них поставят светильники. Тайсон. Боксюк Тайсон. Ага. Красавчик. Покраска кипит. Началось бабье лето. Одно удовольствие работать. Гляньте, сколько у нас здесь красок. Как раз вы спрашиваете, какими красками мы пользуемся. Основная масса, конечно, от фирмы, с которой мы уже давно работаем. Это вот эта фирма от Мира. Кому интересно, как достать эту краску и обзор магазинчика, я прикреплю ссылочку. Есть, конечно, еще вот такие вот краски.
когда у нас каких-то оттенков не хватает, мы подкупаем. Вот есть вот такая красочка вот такой фирмы. И вот еще Тикурила есть. Она тоже довольно-таки неплохая, но мне немножко не нравится, что они потом становятся такими матовыми красками. Ну, это тоже наша фирма Акмира. И что еще? Тут еще есть. Вот еще есть вот такая краска. Вот. Ну, а там дальше все в основном наше. Да, все вот остальные краски наши. Могу похвастаться. Даже краска имеет именную этикеточку. Так что вот так. Работа кипит. Все подсохло. Можно уже приступать к покраске. И наконец-то заканчивать этот вкусненький уголочек. Сцену долго очень сушили. Дожди не давали ей подсохнуть так, как надо. Так. Посмотрите, уже убрали часть досок. Вот это все сверху лишнюю конструкцию. И открылся какой красивый вид. Гляньте, какая красота. Здесь еще надо будет подрисовать. А этот уже уголочек готов. Тут, видать, будет какая-то надпись или что-то здесь нарисуется. Вот какой красивый получился камин. Да, вот так здесь танцевать можно будет. Вот так. Да. Можно будет снять потом вот так сюда курточку повесить. Вот сюда, да. Здесь лабудены будут висеть. Да, лабудены. Самое главное, без лабуденов никак. Шест надежный, выдержит. Ну да. Ага, ой, какая красота, да. Все, вот это, знак качества есть, скульптором проверено. Так. Давайте я вам поближе покажу этот мох или грибок. Я даже не знаю, как это назвать. Такие вот эти капочки. Делается очень просто. Видите, кидается такой комочек раствора, пальцем придавили, и вот все. Красота. А в покраске посмотрите, как вообще обалденно смотрится. И вот эта плиточка тоже я вам уже показывала. Делается очень просто. В покраске вот Ира выбрала такой вариант. Но вы можете сделать небольшой трафаретик и цветочки. Там, допустим, в шахматном порядке сделать, нарисовать. Либо можно было в разные цвета плитки покрасить, как мозаика. Он такой пенек подпорный, такой деревянный. Покажи, покажи. Угу. Вот он, пенечек. Вообще такие вот пеньки там по набережной очень много. Это я вам потом отдельное видео покажу. Так что вот такая вот красотища. Здесь еще чуть-чуть осталось дорисовать. И уже можно будет здесь какой-нибудь шашлычок пожарить.